У нас осуществляет из ямы, подкосы которой укреплены бревнами. Нормы никаких. Сказал мне э, начальник, глубина полтора метра, так 5 метров. Я и делаю. Это. Чертежей никаких нет. Для чего, не знаю. И это действительно современное инженерное сооружение, взводный опорный пункт, который действительно поможет в случае необходимости обороны Харьковской области и всех тех целей и задач, которые будут стоять перед вооруженными силами Украины. Исходя из э, рекомендаций военных инженеров и строительных специалистов, плюс Белгородское направление. И, естественно, тут в 30 километрах граница государственная, поэтому, естественно, это направление является одним из наиболее опасных, где со стороны Российской Федерации любит сосредотачивать свои войска, поэтому, безусловно, выбрано это место.